Джеки, кто там? Вон они сидят, вон они. Вон они. Крякают. Это поганки, наверное. Поганка, наверное. Джеки, это поганки. У них мясо тухлое. Вон он сплавляется. Поганье. С утятами. С утятами. Воки. Ну давай, спой, перышко. Сейчас Джеки их словит. Джеки сейчас ловит. Джеки, лови. Лови, Джеки. Лови погонь. Эффектно. На рассвет, видите, какой красный. Тут такая вот красота. Поганки уже проснулись. Огонь наш — это опор и помощник. Мясо вот эти тоже пережгем и оставим баланы. Кто приедет, пускай отдыхает на нашем месте. Угли у них будут. Или мы приедем, или вы приедете. Угли будут, деревяшки нажженные. И быстренько сделайте костер. Мало ли надо будет обогреться. Тем более впереди осень. Эффектно. Ну, заготовки на будущее, чтобы кто будет проезжать на нашей стоянке, останавливался. На будущее. Цук тоже пополам пережжем. Пышные красавица просто. Тайга красавица. Эффектно. Вот со стороны наша стоянка. Рыбалка тут должна быть успешна, да? Сейчас будет быстренько кидай. Вообще места, да? Классные.